Всем привет! Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я снимаю серию Power Facial, и мы начинаем. Играя в режиме командный бой на карте Ферма Закат. Играя с снайпером, ранг у меня довольно-таки большой. Это мой первый бой на камеру. Мы начинаем. Надо будет убавить эффекты. Слишком звуки. У меня получается не слишком. Уничтожьте отряд врага. Раунд начался. Дальше. Так, все, побежали. Так, начнем играть. Хотя видно точно. Вот, мы убили его в голову. Нам дали 125 опыта. Тут не видно. Вот все убили. Где-то. Так, ладно, побежали назад. Тут что-то скучно. В следующих сериях я буду снимать со своим братом. Если, конечно, он согласится. У меня довольно-таки упрямый человек. Я убил двоих. 300 опыта, ё-моё, надо смываться. Да вот, снова отдышимся немножко. У нас медики есть в команде. Ох, ёлки. Так, ладно. Надо не бегать. Ох, меня ранило. Я его убил. Ох. Блин, надо поаккуратнее было бегать. Это было мимо. Я пока второй в рейтинге. Нажмем. Счет 22-9. Положили. Я пока кусты пока что.
Что? Убили. У меня осталось очень-очень мало жизни. Я пока иду во второй в рейтинге. До сих пор не буду рваться в первый. Инженер. Меня убил. Я буду менять класс. Это кто убил? Да, нет. Ух ты, я упал на третье место. Надо вырваться. Что ж такое мне? Что-то не везет. Ладно, переключимся пока на штурмовика. Заметить нельзя. Вот это время изменения класса. Ну, вон, гаси. Есть, молодец. Вот. А это я за штурмовика. Штурмовика я лучше играю. Но не намного. Это мне не везет. Наверное. Да. О, ник как у меня, только с точками. Смотрите. Ник как у меня, только с точками. Жестко. Белов, что ли?
Куда ты побежал, дурак? Стой. Ну и так далее. Ага. Что-то. Меня перекончило. Гравика. О, время вышло. Я третий. Угу. Я не так уж сильно прокачанный. Мне дали буст лет золота. У меня 95% загружено. Ну как бы до следующего здания у меня 5%. Так. Ну на этом все.